Тархан, ассаламу алейкум. Аслан, ты нашего брата Адама огорчил. Вокруг да около не ходи, извинись, если виноват. Ва алейкум ассалам. Я не огорчил никого, я ни в коем случае никогда в своей жизни ничего не сказал и не скажу против карачаевского народа. Я сказал, что человек был задержан и что, не найдя чеченцев, не подключив к террористическим актам в самом начале, чтобы задействовать, не найдя чеченцев в этом деле, были найдены карачаевцы. У меня есть еще кое-какая информация, которую я сейчас не буду распространять. Ни в коем случае это никак даже в голове, в мыслях не было ущемить карачаевцев. Речь шла о том, что шел геноцид чеченцев, не карачаевского народа, не дагестанских народов, ни каких-либо других народов, а шел геноцид чеченского народа. И нужно было начать войну, вернее, готовился очередной геноцид чеченского народа, и нужно было найти чеченцев, чтобы обвинить их в этом, во всем. Мы знаем, что на территории нашей страны были подготовительные разные лагеря, лагерь там Хатаба, Кавказ его называли. Не знаю всех там тонкостей, что там как было, но сам факт, там тренировались, проходили обучение очень много разных национальностей, Северного Кавказа в том числе, и, наверное, карачаевцы там тоже были. И я имел в виду лишь только это. Я очень большим уважением отношусь ко всем народам на земле, в том числе и к русскому народу, хотя я иногда называю русских в целом, которые совершили над нами геноцид, подразумевая политически русских, да, не этнически русских. Этнические русские Андрей Курочкин и Инна Курочкина, ну, которая половина украинка, половина русская. И с этими людьми у меня отличнейшие отношения. И у меня очень много друзей есть русских, с которыми дружу, очень хорошо к которым отношусь. Поэтому я никогда в мыслях не было принизить кого-то, кого-то поставить выше. Но для того, чтобы я извинился за то, что я не говорил и меня неправильно интерпретировали, или просто объясниться, когда вчера Адам у себя на канале говорил, я много раз посылал свой номер телефона для того, чтобы он мне позвонил, и в прямом эфире я все объяснил. Но задачи у Адама меня выслушать не было, хотя он услышал и увидел мой комментарий, потому что как только кто-то к нему подошел и сказал, что я настаиваю, что вот хочет позвонить, он ему сказал нет, увидел комментарий мой, который неоднократно повторялся, избавил свой тон. Я не все его вот эти выпады в свою сторону не смотрел, это человек старше меня, по кавказским нашим обычаям. Я не хочу с ним припираться, но вот эту напраслину, абсолютную, высосанную из пальца на себя Адамом, я на себя оставлять не желаю, потому что карачаевцев оскорблять, принижать там и так далее не было даже в мыслях. Просто в мыслях не было. А что нужно было найти именно чеченцев, потому что война шла против чеченцев, и нашли карачаевцев, которые... Это же не каждый карачаевец или не каждый дагестанец возьмется за такое, да? Я сказал, что я не верю российскому суду, потому что я знаю, что такое российское судопроизводство. Но при всем при этом я сказал, что их использовали в темную, и какое-то отношение к перевозке, к доставке карачаевцы имеют. Потому что вот Крим Шамхалов, один из осужденных, некоторые были убиты и так далее. Я знаю, что это козлы отпущения, их сделали крайними, их пытались на них повесить все, но и процесс был закрытый, потому что много чего могло всплыть на этом процессе, и
никто из родственников, и в том числе Адам Бант или кто-нибудь, Бадет, или как его имя я постоянно путаю, никто не отрицал, что эти люди абсолютно невиновны, никакое отношение к этому не имели. По всей видимости, какое-то отношение, я сказал, имели, но их использовали в темную, вероятно. Вот все, что я имел в виду, все, что я говорил. Потом был выпад в мою сторону, что я там должен сперва говорить о других, только о себе. Так вот, вот с этим я опять же в корне не согласен. Я буду говорить, во-первых, о том, о чем считаю нужным. Считаю нужным я говорить о геноциде чеченцев. Потому что ни карачаевцы, ни остальные народы, населяющие Кавказ, не пережили страшный геноцид с потерей 30% от числа своих граждан. И, к большому сожалению, об этом очень мало говорят. Есть очень много лжи против нас, что мы сами виноваты, что мы там плохие, сякие и так далее. Более того, я даже абсолютно не щадя говорю и про чеченские ошибки, говорю про наших лидеров, которых я считаю героями, и весь наш народ считает, и они в истории останутся таковыми. И все равно я позволяю себе дерзость говорить об их ошибках, которые были совершены по ряду разных обстоятельств. И я это делаю в корректной форме, конечно же. И все, что я сказал про карачаевцев, тоже было сказано, было в корректной форме. И говорить о карачаевцах, которые не пережили геноцид, я вперед, чем о чеченцах, типа Бан Адам говорит про чеченцев, типа, хотя он большой патриот карачаевцев там, и так далее. Так вот, я Адама попросил, если вот так сразу же, делая дело нам, как бы говоря о нашей проблеме, чем я безмерно благодарен всем, кто говорит об этом и обращает внимание на наши проблемы, я бы попросил не говорить, если потом нас будут в этом упрекать. Что вот я же говорю о вас, вот вы говорите о нас. Я лично не был знаком с карачаевцами. Я с очень многими народами дружу, общаюсь. С нами училась одна девочка, карачаевка. И на нашем потоке, да, на нашем курсе она училась. Я даже не в моей группе. И я ее видел, ну, как чеченку. И относился к ней так же. Потому что она была скромная, очень вежливая, очень воспитанная девочка. Вот это все мое знакомство. Как таково, может, я еще и общался, вот я, может, сейчас не вспомню. Но вот, которая мне запомнилась, эта девочка. Эта девочка была, ну, вот, очень скромная и очень умная, кстати говоря, девочка была. Это все мои познания, вот если иметь личные знакомства какие-то с карачаевским народом. Поэтому ни осетин, ни евреев, ни грузин, ни другие национальности я ни в коем случае никогда не принижал и принижать не собираюсь. А та вот 4-часовая тирада, и потом еще сегодня какое-то, там у него видео вышло, которое я не посмотрел, я это назвал спектаклем. Потому что я позвонил, у меня была переписка, мой номер у него есть. В Фейсбуке я ему написал сразу же, как только было обращение. Звонил и писал ему, вот мой номер, если ты считаешь меня неправым, виноватым, позвони в прямом эфире, все выясним. Но нет, ему нужно было об этом говорить. Потом Вахабенка вспомнил. Я еще раз говорю, Вахабенок, этот агент ФСБ или ГРУ, кто он там, засланный, вот эти Абдурахмановы, которые здесь есть, которые, как сидоровых коз по всей Европе, местные спецслужбы гоняют. То с Польши, то в Швецию. Теперь получивший якобы паспорт сейчас будет просить сейчас убежище, я так понимаю, в Бельгии. И этих лживых людей я разоблачаю и буду разоблачать. И даже к ваххабистам это не имело никакого отношения. Это было не до ваххабиста, это ваххабенок. Это вот что я имел тогда в виду. Но Адам Бант решил подключить. И так не хватало аргументов обвинить меня.
И вот было так. Поэтому я не считаю нужным извиняться перед Адамом. Но если я кому-то показалось из-за той напраслины, которую возвел на меня уважаемый мною Адам, я перед карачаевским народом, конечно же, если кто-то так подумал, я, конечно же, извиняюсь. И с большим уважением отношусь к карачаевскому народу, который перенес такой же геноцид, который перенес в 1944 году, но они в 1943 были чуть раньше нас. Это маленький народ, это около 200 тысяч, 250 тысяч по всей России, 200 тысяч Карачаево-Черкесии, на Кавказе в целом живет эти хорошие люди. У них были достойнейшие воины, которые сражались, которые погибали во второй русско-чеченской войне, вероятно, может быть, и в первой русско-чеченской войне, а потом уже и в русско-кавказской войне, когда она разрослась, и там начали принимать участие другие народы уже и на других территориях, больше, чем в чеченской земле. Поэтому вот все, что я могу сказать. Больше я к этой теме возвращаться не буду. Адам, я считаю, не я перед Адамом, Адам передо мной должен извиниться, потому что я предложил диалог, но не хватает, ни у этого Мализаева не хватило, ни у этого поговорить со мной, пообщаться, только вот открытую. Я знаю, что против меня ведется, я об этом много раз говорил, ведется кампания, знаю, кто стоит за этой кампанией, и может быть в темную Адам был втянут в эту кампанию против меня, может быть ему нужно было как-то оправдаться, что он на этого вахабенка что-то там сказал, и на него набросились, и ему нужно было теперь уравнять, и сказать вот, и так далее, что он такой, сякой, и так далее. Ну, извинения мне его не нужны, конечно, но я считаю, что ему следует передо мной извиняться, а не мне перед ним. На этом эта тема закрыта. Если у него есть желание, у него есть мой WhatsApp, который не изменился, у него есть мой Facebook, который не изменился, и есть вот этот канал Reality, куда можно написать, и, конечно, мои e-mail, куда можно написать. Баста, как говорится. Поехали. Сегодня, как еврей,